Ё-моё, я забыл записать. Максим сегодня с утра купил себе теплицу. Вот она, вот теплица Эдвард Райан. И смотрите, можно вот так вот написать. Buy, как она называется? Гарден. Стоимость 500 тысяч, покупка огорода. Огород номер 78. Максим, 50 тысяч, и я не покупаю. Да, Да, Максим сегодня Ладно, так Максим, пересрал я тебя просто. пожалею, не буду покупать. Сегодня так пересрал. Можете зайти Вот это посмотреть, что у меня Лунсер там Максима. И, кстати, вот сегодня какое число? С60. Похвастаемся моими часами. Получается, 27 декабря. Этот пес я уже сегодня Смотри, купил. смотри, Он копил на смотри, нее просто месяцок, и уже купил. Зайдите, посмотрите, вот что здесь просто. И довольно. Марихуана растет, видите? Деньги растут. Это хорошо. Посмотрите, что этот марихуанный магнат выращивает, а. Нелегал. Вон у него облаву. А чё он... открой. А ты нас можешь тут запереть? Да. Ник, вызывай мусоров. О, кстати. Какие, правильно? Кого вызывать? Да Пошел не, на Пожарников. Всё. Сейчас я Пожарников. заправку взрывать буду. А все, а как узнать, что там внутри? Никак уже все. А вот уже все. понимаю. Теплица закрыта. Все. Я не Смотрите, понял, смотрите, какую пушку купил. Здесь. Рейкс не врезал. Ай, блин, нет. сколько Вай, взял, Димон, новая мафына. Да, За сколько купил, Димон? 1 370 000. А это разве недорого? Но Не для было. такой нормальной. Дай-ка ПТС-ку. ПТС-ку. Правда, один износ, но он ничего не решает. Неплохо, Димон, неплохо. А что без номеров-то, Димон, Так. вешай номера свои. Бубару, где? Во, Бубару, ВРХ, ТИ, 1 800 000 гос. 5400, Димон, нет, это дорого. Димон, это дорого, перебор вообще. На лям... Ой, хватит, Ник. Ну, а на лям Это 100 сумасшедший. стоит, Димон. Все, Ник, я на ней кататься хочу. У нее гидра. Опа, на. Не, ну Опа, под себя, на. ладно. красивый. Димон, Че? Димон, что такое? Ты на моей территории стоишь, а за аренду не платишь. 50к с тебя? Ой, Ты не трясешь. молодой китаец. Молодой китаец, оставили все. Он узбек, а я китаец. А ты бандит. Ай. А я вам это... Как я сегодня паркурил? Ты чё на крышу не залазишь? Всё, я мусоров вызываю. Жду. А чё, давайте реально мусоров. О, давай, правда, да, кал. Пацаны, я сразу же делаю, когда они приедут. Кал Я 02. там марихуану посадил. Здесь. Так. Здесь. Мне да, все в марихуане. Ё-моё. Я там все в марихуане. Здесь, Так, зайдите, посмотрите, всё в посадили. марихуане. Все, я Марихуану. Ctrl-A, Уже Ctrl-C. 5%. 5% это хорошо. Это хорошо, то, что так идет. Прям. О, мы Хорошо, оповестим купил. все патрульные машины в вашем районе. Пожалуйста, ожидайте принятия вызова. Ну, так, дайте мне закрывай. дай. Роман Пчелкин, не закрывайте. Ну хорошо, пацаны. А они не принимают, понимаешь? О, Стой. Димон, подожди. Ну как тебе там? Хорошо? А ну-ка попробуй выйти. Димон. Ну все закрыли. Закрыли. я марихуану сворую. А не получится, Димон, она еще не выросла. Ладно, давай открой. А, не, я в репорт сейчас напишу. Репорт. На. Да блин, я в репорт уже хотел писать. Залез. Ну, Он закрыл ладно, ее. всё, Вот всё. этот пес купил ее за 8 миллионов, понимаешь? Вот эту херь. Пойдем покажу челик, который мне продавал за 15 лямов, мне хотел продать. Как, Андрей, мы поднялись, да, ты посмотри. До этого ездили на чем? На каких-то вот кто-то там на Лансере. Ну хотя кто-то до сих пор ездит на Лансере. Но сейчас вот уже поднялись. Этот взял себе Бубару. Кто-то... Димон, как там Кто-то четвертый на цилиндр, Ауди. кстати? Нормально? Балдежно. Ты не шаришь за мем? Не, он не шарит.
Ну, у Субару, типа, проблема постоянно там Да вон, беда с четвертым циклом. Некит, он же Я аварийные такой. сигналы включил, Некит. Некит, аварийные сигналы, все, оно уже сломано. По крайней мере, мой лазер сломан, к сожалению. Где Погнали, твой этот? сейчас направо. Ну ладно, ладно. Гор Ивана Ребелса покажу. Вот прям, вот это, слева, Димон, слева. Ой, Димон, а давай посмотрим, у кого машина резче разгоняется. Да. А у тебя Это какая Димон, максималка на Бубару, кстати? Короче, вот, Иван, вот тут, вот еще один Иван Ребелс. Видишь, они все Иваны Ребелс. М. Димон, хватит, не бибикай. Ты бибикаешь, ты в курсе? Да, знаю. И чё, сколько он едет по максималке-то? 220. Согласен, Дима. Я понял. Моя здоровая баржа 209 едет. Куда поехала? О чем как долго заводится? В смысле? О, завелся. Эх Димон, ты. тебе бы стартер Димон. поменять. Да, есть. Димон, давай у Не, кого- он нормально Смотрите, заводится. Давай у кого он Вот такие были. резче. Дайте мне сесть, пожалуйста. Я Ну, прям кидаю, резвый, взял, он для гонок. Ну давай попробуем встать, насколько ты меня дернешь. Поехали, Димон. Вот го на этой прямой, на прямой. Да ну, тут что, тут даже скорости не наберешь. Да, вот на этой. Поехали тогда на дорогу. Давай на дорогу, да. Так, репорт 837 ЕПП. Да. Да. Давай на Димон, счет 3. Раз, два, три. Еще, да ладно, X6, X6 еще и быстрее. Никит, подрезай. Ой! Пошел. Ой! Ой! Я это Я записал! улетел, я разлажился. Я это записал! Я это записал, господа. Летел человек, просто улетел. Это знаешь, это он так... Он увидел то, что сначала я его деру, и потом он меня уже там после 150 начинает обгонять, и такой же по кайфу полетел такой. И я специально под конец оттормаживаюсь, а Димон полетел, ёперный. Поехали по дороге вот обратно. Понимаю. Понимаю. Прям четко подлетел, конечно. Вообще, вот это было зачетно. Я тогда доставлю на отправку. Не, ну до 150 X был впереди. Это прям... Понимаю. Давай, Максим, удачи. Мы поехали в Ладоса этот тазик вызволять. Я, наверное, пойду, я к 7 приду, еще на свалку съездил. А пока что моя марихуана будет готовиться. Буду копить на автодом, чтобы весь исправился. Ой, Димон.